Приветствую, дорогая церковь. Хочу поздравить нас с этим праздником, с 20-летием. Знаете, именно в эту церковь два года назад я пришел, Господь коснулся моего сердца, и я покаялся. Это случилось не тогда, когда в моей жизни были какие-то... Большие испытания или болезнь какая-то, что мне поставили плохой диагноз, что меня, Господь не, ой, что меня не могли вылечить, и я пришел за, за исцелением. Нет, э, как я тогда думал, что я такой хороший парень, у меня все классно, у меня хорошая жизнь. Вот. Но когда Господь здесь коснулся моего сердца, оказалось, что... что проблемы ну, не снаружи, не такие как алкоголь, курение, там или еще что-то такое. Оказалось, что они есть внутри, и только Бог, он может их показать, что это ну, не прощение какое-то, плохое отношение к людям, какая-то корыстливость, вот. И знаете, большая Божья милость, когда мы приходим к Нему, никогда у нас проблемы что мы ищем, а когда у нас все хорошо, и мы хотим Его славить за то, что наша жизнь, она прекрасна, и что мы пришли к, к Нему такими, каким, каким, каким Он нас создал. И, может быть, сегодня Господь проговаривает к вам, к тому, кто думает, что у него в жизни все хорошо, и Бог ему не нужен. На самом деле это не так. На самом деле только Господь, Он может... Открыть наше сердце и показать его изнутри и показать нашу, нашу вторичность, нашу внутренность, какие мы внутри. Не те, которыми мы показываем себя людям, а те, которые мы, которые мы есть на самом деле. И сегодня, за каждый прожитый день, я благодарю Бога. Потому что за, в каждом дне я надеюсь, только на Него. Он научил меня расставлять приоритеты и показывать, что есть главное. Мой Бог, моя надея. you oh. поклоняюсь я перед лицем його, він могутній він, святий, отець віки, стихає буря, перед ним все замирає все Бог є він, отець він Бог. О, Бог, моя надія повідій. Кожен день він свіжу милість подає, і для грішника він прощення дає. То відкинути всіма Ісус прийме, Він йому дасть спокій, притулок свій знайде. Мій Бог. Надія від тебе і назад живи оні моя надія бо моя надія Слава Господу! Він наша надія по вік віків. Аллилуйя!